На сегодня у нас идет, продолжается реформа медицины. В Желтых Водах создано два коммунальных предприятия. Одно из них под руководством Проняева Юлиана Николаевича, на сегодня, я считаю, работает достаточно неплохо, и вышли на заработную плату медицинского работника с высшим образованием на сумме 12 тысяч... Врач наконец-то получает на первичке в желтых водах. Плохая реформа, хорошая реформа, но врач сегодня в желтых водах на первичке получает 12 тысяч. Медсестра получает, Юля Николаевич. 8-9 тысяч медсестра получает Юля Николаевич. Юлиану Николаевичу, когда при разделении двух предприятий с одного ДЗ СМСЧ номер 9, предлагали штатку примерно 170 человек. Сколько у вас сейчас работает, Юля Николаевич, человек? 107. 107 человек. Молодец, Юлия Николаевич, эффективный менеджер. Понимает, что у нас главное здесь все-таки врачи и медсестры. У вас даже зам медицинский, правда, у вас зам один по медике, у вас нету зама по экономике, по хозяйственной части, нету. И вы врачей тоже набрали, Юрий Николаевич, вы тоже врачей набрали, э, пациентов набрали. И зам ваш набрал пациентов тоже. Все в копилку работают, молодцы. Молодцы. Теперь смотрим у нас по вторичке. Предложение по вторичке. Первое предложение, которое было у нас, ну, во-первых, скажу сразу, первоначально в смс номер 9, кто не знает, было 5 замов. 5 замов. Кто-то не слышал? Еще раз повторюсь, 5 замов. Это зам у нас по экономике, зам по медицине, зам по административно-хозяйственной части, зам, который был Юля Николаевич, там еще, в общем, всего было пять. Юля Николаевич ушел, вроде бы у нас наступил э, капитализм, не, у нас еще социализм. У нас три зама. Это замы по экономике, ну, на воззаке зам по экономике есть. В СМСЧ зам по экономике первички, я, может, что-то не понимаю. У нас же ну, экономика главная там. Может быть. Дальше зам называется с техничных и господарских питаний Целый зам. Целый зам. И зарплата там предполагалась у этого зама 10,5 тысяч. У зама по экономике 10,5 тысяч зарплата. И есть еще зам по медицине. Понятно. 11,100. Понятно. У нас в исполкоме один завхоз, который занимается поставками электричества, воды, тепла, сдачи отчетов по теплу, по воде, по электричеству, уборка территории, замки, свет, освещение, мебель, елка и так далее, так далее. Один завхоз называется. Зарплата 4000 гривен. Кадры. Было кадров, наверное, три или сколько было. Четыре человека в кадрах у них было. Сейчас у них три, да, получается, кадров. У нас один кадровик, который занимается проведением конкурсов коммунальных предприятий, прием на работу, декларации в НЗК каждого сотрудника. Сегодня мы поднимали вопрос 12, только надо, чтобы все сдали декларации. Все проекты решений сессии готовятся по кадровым питаниям и так далее, и так далее. По коммунальным предприятиям, по директорам контракты готовятся и так далее. Один кадровик и занимается воинским учетом и всем остальным. При этом у начальника отдела кадра предлагается здесь зарплата 6 тысяч. Может быть и нормально. Но при этом у врача онколога оклад, еще раз, у завхоза зама 10 с половиной, у врача онколога 5 800 оклад. Онколог это не первичка. Я считаю, онколог это уровень совсем другой. 12 тысяч первичка уже. 12 тысяч. И в этой связи в этой связи я понимаю, что, наверное, так дальше жить нельзя. Так нельзя дальше жить. Теперь по поводу денег, там течет у нас, что-то у нас течет, и так далее, и так далее. Я понимаю, что нас никто не похвалит за капитальные ремонты, которые никогда не делались в желтых водах за бытность уже Украины. То есть в СМСЧ, я так понимаю, капитальные ремонты кровель не делались, ну, по крайней мере, с 2000-х годов, я не помню. Вот я что-то забыл, но я не помню, чтобы делались капитальные ремонты, тогда эти капитальные ремонты должен был делать кто? От имени Министерства за деньги государственного бюджета. Не делалось же? Не делалось. В государственном бюджете, что не было денег на капиталку, наверное, были на кровлю эту несчастную, там, в те, под тем ценам 200 тысяч. На сегодня мы сделали кровли. Поликлиника, детская поликлиника, акушерская гинекологические почти 800 тысяч денег потратили наших бюджетных на кровлю. Мало, конечно, мало. Общая сумма в 2018 году на кровле 1 686 тысяч мы потратили, а в прошлом году всего денег на зарплату, на кровлю и так далее мы дали больше 24 миллионов миллионов. И каждый год местный бюджет начинал с нуля. Раньше местный бюджет же ничего не платил. Из Вообще. Ж. В 2014 году 0. С 2015 года понеслась. Начали больше, больше, больше. В прошлом году цифра, которой никогда не было, 24 миллиона. Всегда, конечно, будет мало, всегда. Конечно, будет денег всегда не хватать. Понятно. Но просто когда мы смотрим, а как мы желтые воды вообще по другим городам? Да на третьем месте после Днепра и Траменска, По деньгам на одного жителя. На третьем месте. За нами Павлоград, Никополь, Каменской, Криворог, Вольногорск. Мы на третьем месте по деньгам выделены. Понятно, что не хватает на ремонты, в том числе на хирургическое отделение и так далее. Понятно, что там делаются операции, там 400 операций там и так далее. Ну, меньше, чем может быть, в среднем по области операций. Вопрос. Я спрашиваю, за операции деньги у нас берут вообще в желтых водах? Берут. Потому что, ну, мне никто не сказал, что клянемся, не берем. Берем деньги. Надо будет доказать факты в суде, я приведу в суде факты, сколько берут денег. Но я сейчас не об этом. Я о том, что в принципе, еще раз, город, свои обязательства мы стараемся выполнять. Нас никто не похвалит за кровли на шерстке, понятно, мы по-любому негодяи, по-любому. Ну, по крайней мере, надо быть объективным. То есть те деньги, которые мы даем, мы даем нормально. И, пожалуйста, если уж коммунальными стали, то, наверное, надо будет все-таки эффективно управлять предприятием коммунальным, даже не неприбытковым. То есть, если вот есть эффективность, то я вижу эффективность. 170 и 107. Наверное, есть разница. Так а он бы сказал, я хочу... 100". А почему? Потому что он знает, что деньги он на зарплату с наш уже не получит. Все, закончилась лавочка. Он деньги получает только откуда, Юрий Николаевич? И за что вам деньги эти платят? За, уклад, за заключенные договоры с пациентом. Вот заключили договор, за каждого пациента вы получите деньги. А с нас вы деньги не получите. Только по определенным программам, как стимулирующие. Все. Точка. Поэтому вот он уже в условиях экономики такой нормальной понимает, как жить. Причем я далеко от той мысли, что Иоанн Николаевич у нас специалист по экономике великий. Человек просто умеет считать деньги. Поэтому в этой связи я призываю все-таки работников, руководящих работников коммунального предприятия Желтоводская меська-лекарня, отнестись с пониманием. И на совещании, которое мы проводили 23 января, один из присутствующих на этом совещании врачей, Панченко, заведующий отделением анестезиологии, сказал следующее. Но ну, он согласен с мэром, и он согласен, что такое количество бухгалтеров, наверное, быть не должно. Это дословно записано в протоколе. Поэтому в этой связи я, мы свою позицию следующую высказываем. Самыми главными в медицинских заведениях являются медицинские работники. Вы можете кричать, что без сантехников вообще все развалится и ничего не будет. Вы можете кричать, что вместо без, без зама, без 11 бухгалтеров не получится бухучет и так далее. Это понятно все. В стратегии, когда кричали, что эти студенты мешают нам полы мыть и мешают нам заниматься работой, а знают, что когда не будет студентов, то уже никого не будет. Вы никому не нужны будете. И резервы здесь еще раз. Ищите внутренние резервы. Да, город поможет. Город и на этот год запланировал, по-моему, 16 миллионов. Запланировал 16 миллионов. В прошлом году 24. Сказать, ну меньше же вы даете. Ну понятно. Но еще раз говорю, надо все-таки самим немножко работать с точки зрения экономии и понимать, что ну три даже зама и 11 бухгалтеров. Мы задаем вопрос начальнику отдела образования. Сколько у вас работающих в отделе образования было людей? 1280 примерно по 1300. Садики, школы, учреждения, спецшкола, ДЮ США, этот самый ЦДТ. Спрашиваю, сколько у вас было бухгалтеров? 24, да, но там еще раз, 1280 человек, работающих с питаниями, со всеми и так далее. Спрашиваю, сколько было кадровиков? Двое. Ну, как-то, ну, тоже ж надо, ну, я, может, что-то не понимаю. Самыми главными являются медицинские работники. Медицинские работники должны при любых обстоятельствах получать достойную зарплату, и это наша жесткая позиция, и мы с этого не сходим.